Анна Трепес. У нас даже украинские дети. Все. Пятерка. Пятерка ложится. За картину. Нет, картину нужно, чтобы все видели люди, что я... Подожди, подержи. Пятерка сюда. Это детям и собачкам. А теперь осталось. Можно и на периметр, и в камеру. Вот камеру. И я. Біжи, тікай, агенти сміти прагнуть заволодіти твоїм особистим. Вони вживляють чорну діру прямісінько під